Лада Веста 1.6, 21 год, пробег 59 тысяч. Не знаю, камера передаст или нет, раздаются стуки с мотора. Вот я погазую. И вот этот вот стук, это либо ГРМ, либо помпа. Ну вот, дорестовый конфиг. Но бывает и такое, поэтому регламенты придуманы не из головы. 5 лет, либо 90 тысяч и замена ГРМ. Ну и неровно он работает, вполне возможно что-то с ГРМом, он чуть-чуть перескочил. Ну сейчас разберем, покажем.